par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Слава Богу за то, что Он позволил быть нам здесь вместе. Gloire à Dieu qui nous a permis d'être ici ensemble. И я хочу открыть это собрание сегодня замечательного псалма, который написал царь Давид, J'aimerais ouvrir ce culte avec un excellent psaume écrit par le roi David. чтобы напомнить каждому из нас, как нам желательно приходить в дом своего отца. Pour rappeler à chacun d'entre nous comment nous devons venir dans la maison de notre Père. «Воскликни Господу, вся земля! Служите Господу с весельем, идите пред лицо Его с восклицанием. Познайте, что Господь есть Бог, что Он сотворил нас, и мы Его. Его народ и овцы паства Его. Входите во врата Его со славословием, во дворы Его с хвалою, славьте Его, благословляйте имя Его, ибо благ Господь, милость Его вовек и истина Его в род и род». Poussez des cris de joie vers l'Éternel, toute la terre. Servez l'Éternel avec joie. Venez devant lui avec des chants de triomphe. Sachez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a fait, et ce n'est pas nous. Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâture. Sachez que l'Éternel est Dieu, c'est lui qui nous a fait. Entrez dans ses portes avec des actions de grâce, dans ses parvis avec des louanges. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon. Sa bonté demeure à toujours, sa fidélité de génération en génération. Amen. Аминь. И я хочу напомнить каждому из нас, что, приходя сюда, наша с вами ответственность и задача — это настроить струны своей души на желание и волну прославить Господа в радости. Et j'aimerais rappeler à chacun de nous, quand nous venons ici, nous devons être concentrés à ce que nous soyons préparés à glorifier notre Seigneur. Поверьте, я знаю, что Бог видит жизнь и путь каждого из нас, и Он знает, через что мы проходим. Croyez-moi, je connais que Dieu connaît le chemin de chacun d'entre nous. Il sait au travers de quoi nous passons tous. Но когда ты приходишь в дом своего отца, одень одежду радости. Quand tu viens dans la maison de ton Père, mets l'habit de la joie. Принимай решение благословлять Его святое имя. Prends la décision de bénir son saint nom. Восклицать Ему и хвалить Его пред лицом Его. Et de venir et de le glorifier et de pousser des cris envers lui. Вы знаете, я помню, что когда мы были в дочерней церкви в Кыргызстане, страна, из которой мы приехали сюда, наш пастырь говорил нам: Et je me rappelle quand nous étions dans notre pays à Kyrgyzstan, dans la filiale de notre église, notre pasteur nous disait: он говорит, когда вы приходите в дом отца, радуйтесь, не будьте как в доме престарелых, где тихо и спокойно, будьте детьми, в которых просыпается радость пред лицом своего отца. Quand vous venez dans la maison de l'Éternel, soyez dans la joie. Ne soyez pas comme des personnes qui sont dans les maisons des personnes retraitées. Quand ils viennent, il faut avoir la joie comme les enfants. Вы знаете, наше прославление старается и готовится, выбирает песни. Мы приходим сюда не на концерт. Мы приходим вместе прославлять Господа. Не стесняйтесь поднимать руки, радоваться и восклицать пред своим Богом. Vous savez que notre groupe de louanges prépare les chansons pour que quand nous venons ensemble, nous puissions ensemble adorer le Seigneur. Nous ne venons pas à un concert. Vous pouvez vous mettre debout, n'ayez pas honte, on va glorifier Dieu ensemble. Не смотри направо, налево, не думай, что скажет твой сосед. Когда ты пришел, ты хочешь быть в присутствии своего Бога. Ne regarde pas à gauche, à droite, qu'est-ce que le voisin va dire. Mais quand tu viens ici, tu es dans la présence de Dieu. Ce qui est important, c'est ce que Dieu dit à ton sujet. И я верю, что когда мы с вами открываем свои сердца, Бог наполняет их радостью. Je suis convaincu que quand nous ouvrons nos cœurs, Dieu les remplit par la joie. Поэтому я приглашаю сейчас вас подняться на свои ноги пред своим Отцом. Voilà pourquoi je vous invite à vous mettre debout maintenant devant notre Père céleste. Принять решение, одеть одежду радости De prendre la décision de prendre les habits de joie и быть ребенком пред лицом Отца. et d'être un enfant devant les yeux du Père. Радоваться, петь, если захочется танцевать, это все добро пожаловать. Et être dans la joie, chanter, si vous voulez danser, dansez s'il vous plaît. Поэтому давайте будем молиться и благословлять святое имя Отца. Et nous allons prier et nous allons bénir le nom de notre Père. Дорогой Бог, Отец, наш папочка, спасибо Тебе за этот день. Спасибо Тебе за эту возможность сегодня быть в этом доме, быть окруженными нашей духовной семьей.
собраться вместе, чтобы прославить Тебя, чтобы послушать Слово Твое, чтобы прийти и пить из Твоего источника. Господи, мы пришли сюда, и мы хотим поклониться Тебе. Мы хотим Тебе петь песни хвалы. Мы хотим восклицать пред Тобой. Мы хотим поднимать пред Тобой наши руки и благословлять Твое святое имя. И сейчас мы принимаем решение. Мы выбираем радоваться пред Твоим лицом. Мы выбираем поклоняться Тебе вместе. Не смотреть по сторонам, не смотреть на заботы, проблемы, какие-то ситуации, обстоятельства, которые пытаются кричать, но мы хотим, Господь, заглушать их голосом хвалы. Мы хотим выбирать, поклоняться и славить Тебя на этом месте. Мы хотим, чтобы Ты был возвеличен, чтобы Твое святое имя, оно прославлялось на этом месте. И мы выбираем сегодня славить Тебя. Мы выбираем сегодня проводить это время в Твоем присутствии. И мы пленяем всякое помышление, восстающее в нашем разуме против познания Божия. Мы пленяем в послушание Иисусу Христу. Мы говорим душе нашей: душа моя, славь Господа. Скажи со мной: душа моя, славь Господа. Скажи: душа моя, славь Господа. Я принимаю решение, что я буду славить моего Бога. Я выбираю одеть одежду радости. Господь, спасибо Тебе. Отец, мы просто действительно хотим поклониться Тебе и прославить Тебя. Может быть, так, как мы не делали до этого, не так, как мы привыкли, но делать это пред Тобою и для Тебя. Быть искренними в Твоем присутствии. И мы говорим сейчас, что мы благословляем Твое святое имя, Твой престол. Благословляем Тебя, Господь, и говорим, что мы любим Тебя. Будь благословен наш Господь. Слава и хвала Тебе пусть будет только Тебе. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Amen. Дети, выходите, мы будем молиться за вас. Les enfants, venez, on va prier pour vous. Отец Небесный, спасибо Тебе. Мы благодарим Тебя за чудесных детей, которых Ты сотворил по Твоему образу и подобию, и сказал, что они весьма хороши. Спасибо Тебе, Господь, за то, что каждого из них Ты знаешь по имени. Каждому из них, Господь, Ты открываешься по-своему. Каждого Ты наделил своими талантами, способностями, и у Тебя есть Твоя воля для них, благая, угодная и совершенная. И мы сейчас, как церковь, как Твой народ, мы доверяем Тебе наших детей. Мы доверяем Тебе их жизнь, их здоровье, их путь. И мы просим, чтобы Ты вел и направлял их, Господь. Чтобы Ты открывался им, чтобы они познавали Тебя на протяжении своего пути. Господь, мы знаем, что у Тебя для каждого из них приготовлена уже определенная судьба. И я прошу Тебя, Господь, чтобы, как в Слове Твоем написано, что если отрок, он наставлен, будучи малым, он и в старости будет идти за Тобой. И мы сейчас, Господь, благословляем наших детей и просим Тебя, чтобы они знали Твой голос и шли вслед за Тобою. Мы просим, Господь, чтобы в школе, там, где они учатся, в садиках, во всех учебных заведениях, колледжах, университетах, Господь, они были Твоим письмом, всеми читаемым и узнаваемым. Мы просим, Господь, чтобы они были солью для этого мира, чтобы они были благословением для тех людей, с кем они общаются. Чтобы, Господь, люди смотрели на них и говорили: истинно Бог с Тобою. Господь, я прошу Тебя во имя Иисуса Христа, покрой их благодатью Твоей. Очисти и освети их, Господь, и укажи им путь. А мы, как родители, как церковь, как служителя, мы благословляем их и доверяем их жизни Тебе. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Приветствую всех вас. Je vous salue tous. Каждого. Chacun d'entre vous. Каждого приветствую. Chacun d'entre vous, je vous salue. Рад видеть всех вас Je suis content de vous voir в tous Доме Божьем. dans la maison de Dieu. Амен. Amen. Амен, амен, амен. Amen. Amen. Но я знаю, что у вас хорошее настроение, уже тепло на улице. Je sais que vous vous sentez bien parce qu'il fait bien chaud dehors. На улице тепло, поэтому по идее уже должно быть хорошее настроение. Хоть от того, что уже тепло на улице. Это уже повод для того, чтобы иметь хорошее настроение. Il fait déjà chaud là, c'est déjà un bon élément qui va nous permettre d'avoir la bonne humeur.
Amen. Amen. Ну, обычно тут зима. Знаете, я чуть не сказал, есть люди, но зима это же не человек. Vous allez dire des gens, mais vous savez, l'hiver, c'est Знаете, une personne. и оскорбляем его. Et nous le parlons И жалуемся на него, на эту disons qu'il зиму. fait froid. И уже говорим, сколько можно. On est déjà Ну, tanné совесть de ça. имеет, а вы ушла уже давно. Et si c'est une personne déjà Не partie, хочет. mais il ne veut pas partir. Остается и остается. L'hiver demeure et Остается и остается. demeure et Но demeure. все равно в конце концов уйдет. Et qu'on le veuille ou pas, l'hiver finira par partir. И тепло настанет. Et le temps chaud viendra. Амин. Amen. Но мы с вами понимаем, что, как Библия говорит, что всему свое время. Есть также время для зимы. Это правильное время Et тоже. nous comprenons que, comme la Bible déclare, que chaque chose en son temps, et c'est le bon temps pour l'hiver. Потому что природа есть. Parce que la nature, Поэтому есть зима, для земли тоже нужна и так далее, и так далее. on a aussi Поэтому besoin de l'hiver, каждая вещь на своем месте. et chaque chose est à son endroit, à sa place. Буду с вами делиться словом Et je vais partager avec vous la parole. и убежден, что Бог нас благословит. Je suis convaincu que Dieu va nous bénir. Итак, наша христианская жизнь, она очень интересная. Notre vie chrétienne, elle est très intéressante. Библия говорит, что мы были мертвыми в грехах наших Et la Bible déclare que nous étions morts dans nos péchés и в преступлениях наших. et dans ce que nous avons mal agi. И Бог Dieu оживотворил или же оживил нас nous a vivifiés через свою благодать. au travers de sa grâce. И мы стали теперь живыми для Бога. Nous sommes maintenant vivants pour Dieu. Мы раньше просто жили, как говорится, существовали. Avant, nous vivons seulement, comme on le dit, on existait seulement. А теперь мы живем для Бога. Maintenant, nous vivons pour Dieu. Но на это все не останавливается. Tout ne s'arrête pas en cela. Все на это не Tout останавливается. ne s'arrête pas en cela. Есть то, что Бог желает. Il y a ce que Dieu désire. И Бог желает, чтобы мы с вами, Dieu désire que vous et moi, кроме того, что мы стали Его детьми и дочерями, так как Библия об этом говорит, à part que nous sommes devenus ses fils et ses filles, comme déclare la Bible, Бог желает, чтобы мы, ты и я, мы возрастали, Dieu désire que toi et moi, que nous grandissons мы укреплялись, et que nous nous fortifions мы достигали больше. et que nous atteignions plus. Но дело в том, что все, в чем мы будем нуждаться с La тобой, question est que dans ce que nous avons, toi et moi, besoin, нам нужно знать, где черпать это. nous devons savoir où est-ce que nous pouvons puiser cela. Потому что спасение – это одно, Parce que le salut, c'est une chose, но это не конец. mais ce n'est pas la fin de la chose. Некоторые Certains думают pensent, или ведут себя словно ils se comportent littéralement, «я спасен, и это достаточно». je suis sauvé et cela est suffisant. Да, ты спасен, это то, что нужно, чтобы попасть на небе. Oui, tu es sauvé, c'est ce qu'on en a besoin pour aller au ciel. Но для того, чтобы провести жизнь здесь, в победе на земле, Pour vivre une vie de victoire sur la terre, а мы с вами замечаем, nous remarquons avec что vous, после нашего покаяния, après que nous avons donné notre vie au или же Seigneur, после того, как мы приняли Христа как Господа и Спасителя, ou bien après que nous avons reçu Jésus-Christ comme notre мы не sauveur, исчезли с земли. nous n'avons pas disparu de la terre. Мы еще ходим по этой земле Nous marchons encore sur la terre. среди тех же людей иногда. Parmi les mêmes personnes partout. Конечно, если мы не уехали. Et si nous ne sommes pas partis ailleurs, Но мы еще на земле. nous sommes encore sur terre. Значит, Ça veut dire Бог желает, désir или же у Бога есть план, чтобы мы пока еще остались на земле, que nous soyons encore sur la terre, будучи спасенными. bien que nous sommes sauvés. Но если спасение открывает нам путь сразу на небо, Le salut nous ouvre directement le chemin au ciel. тогда почему бы ему сразу нас не забирать сюда? Pourquoi il ne nous a pas pris directement? Значит, у него для нас есть план на этой земле. Ça veut dire qu'il a un plan pour nous sur la terre. Аминь. Аминь. И для того, чтобы осуществить этот план,
Et pour mettre ce plan en application, Bog snariajajet. Dieu nous équipe, Itibe imune et toi et moi, d'aspect comme всем, что нужно, et nous donne tout ce qu'on a besoin, чтобы мы знали, как себя вести que nous sachions comment nous comporter в любой ситуации. dans n'importe quelle И situation. чтобы, когда мы встречаемся с определенными ситуациями, Et quand nous rencontrons des situations, хорошими или плохими, que ce или soit des плохие, bonnes ou bien des mauvaises situations, мы знали, как себя вести. et que nous sachions comment nous devons nous comporter. Потому что мы не можем только себя позиционировать по отношению к плохим ситуациям. Parce que nous ne pouvons pas nous positionner seulement par rapport à des mauvaises situations. Это не хорошая христианская жизнь. Ce n'est pas une bonne vie chrétienne. Христианская жизнь – это ожидание хорошее, лучшее от Бога. Et la vie chrétienne, c'est attendre la meilleure chose qui vient de la part de Dieu. Поэтому нам также нужно научиться, как вести себя, когда хорошо. Et nous devons également apprendre à nous comporter quand tout va bien. И понятно же, как вести себя, когда плохо. Et quand tout ne marche pas, Или когда мы встречаемся с благословениями, ou bien quand nous rencontrons les bénédictions, или же когда мы встречаемся с атаками, ou bien quand nous rencontrons les attaques sur notre что chemin, то que или cela, другое ou bien l'autre, нам мы ведем себя каким-то образом. nous devons nous comporter d'une certaine manière. И Бог учит нас, Et Dieu nous enseigne, потому что на земле parce que sur la terre, мы замечаем с вами, nous remarquons avec vous, что все не идет как по накатанному. et tout ne fonctionne pas comme si ça a été déjà Мы clair. встречаемся, знаете, с ситуациями. Et nous rencontrons des situations à chaque niveau. И каждая ситуация Et chaque – это situation, своего рода школа. c'est à son tour comme une école. Мы обучаемся. Et nous apprenons, Мы обучаемся. Мы сдаем экзамены. nous donnons des examens. Но самое интересное и хорошо для Бога, Et ce qui est intéressant et bon pour Dieu, что Бог учит нас, que Dieu nous enseigne как проходить. comment passer au travers. И когда ситуация приходит, Quand la situation, даже если мы не очень знаем, мы забыли уроки, même si nous ne connaissons pas trop et que nous avons oublié la leçon, у Бога есть как бы в кавычках шпаргалка, то есть Дух Святой, который еще поможет. et Dieu a quelque part entre parenthèses comme quelque chose pour nous souffler la réponse, le Saint-Esprit qui vient pour aider. Поэтому, когда мы сами не можем, когда то, как мы научены, Voilà pourquoi quand nous-mêmes ne pouvons pas faire face à la situation у comme nous нас, avons été у enseignés, тебя или у меня есть Дух Святой, toi et moi, nous avons le Saint-Esprit который нам дан, qui nous a été donné, для того, pour que чтобы мы всегда были успешными, nous soyons toujours dans le succès, мы всегда ходили в победе, que nous marchions toujours dans la victoire, встречаясь с обстоятельствами, rencontrons les problèmes, даже проходя пустыни, même quand nous passons au travers du мы désert, оставались верными que Богу, nous demeurons fidèles à и Dieu наши лица всегда были приподнятыми. et que nos faces soient toujours élevées. Амен. Amen. Амен. Amen. Это то, что Бог хочет. Et c'est ce que Dieu veut. Но Он снабжает нас нам всем, что нужно. Il nous équipe avec tout ce que nous avons besoin. Как же найти то, что нам нужно? Comment trouver ce dont nous avons besoin? Посмотрим, что апостол Павел говорит. Nous allons regarder ce que dit l'apôtre Paul Колоссянам 2:10. dans le livre de Colossiens, le chapitre 2 et le verset 10. Колоссянам 2:10. Colossiens 2:10. Написано здесь такие слова. Il est écrit ici. И вы имеете полноту в нем. Et vous êtes accomplis en lui, ou bien vous avez la plénitude en lui. Le deuxième verset est meilleur. Vous avez la plénitude en lui. Вы имеете полноту в нем. Vous avez la plénitude en lui. Библия La Bible уже подсказывает нас. nous montre déjà. Интересно, что Бог с нами не строит такие отношения, что Он что-то прячет. Et il est intéressant de remarquer que Dieu ne bâtit pas une relation avec nous comme s'il cache quelque chose. Нам что-то нужно Nous avons besoin de quelque chose для того, чтобы жить. pour vivre, Жить победоносную жизнь на земле. avoir la vie victorieuse sur la terre. И Бог говорит, Et Dieu dit что вы que vous, имеете vous aviez полноту в нем. la plénitude en lui. Есть два момента, как понять эту фразу. Il y a deux moments comment comprendre cette phrase. Или как факт уже, что вы имеете полноту в нем.
ou bien comme un fait déjà que vous avez la plénitude en lui, Ili je ou bien vam sabsha što vi imeti vnom pal na tu. on est en train de vous informer que vous avez la plénitude en lui. Pavteriayu. Je répète, Fraza adna etaje. c'est la même phrase. Ala ana može biti prinjata kak utvrditi na što u tibia uje jest pal na ta v njom. Elle peut être comprise comme une confirmation que tu as déjà la plénitude en lui, Ili je kak informacija ou bien comme une što u information tibia jest pal na ta. que toi tu as No, la plénitude, pal na tu ana u tibia budit mais tu vas vot avoir v njom. la plénitude, mais en lui. Tak ili inače, De l'autre façon ou bien de l'autre, mi znajem samo je glavno je. nous savons ce qui est de plus Što pal na ta important, nije v nas. que la plénitude n'est pas en nous. Što pal na ta naходится во Христе, именно в нем. Que la plénitude se trouve en Jésus-Christ, seulement en lui. Амен. Amen. Полнота находится в нем. La plénitude se trouve en lui. Полнота жизни. La plénitude de la vie, Физической жизни, de la vie physique, духовной, de la vie spirituelle, душевной. de la vie... Полнота именно во Христе Иисусе. La plénitude est seulement en Jésus-Christ. Но интересно, Mais ce qui est intéressant, если мы с вами можем немножко вернуться назад, si on peut vraiment reculer en arrière, в начале сотворения, au début de la création, когда Бог сотворил человека, quand Dieu a créé l'homme, Библия говорит нам, la Bible déclare что Бог посадил или насадил дерево в саду. et que Dieu a planté les arbres dans le jardin. И там было два очень интересных дерева. Là-bas, il y avait deux arbres intéressants. Дерево жизни L'arbre de la vie и дерево познания добра и зла. et l'arbre de la connaissance du mal et du bien. И в тех взаимоотношениях, которые были у Бога с человеком, Et dans la relation que Dieu avait avec l'homme, Бог заповедовал или же посоветовал человеку, Dieu a conseillé l'homme, пожалуйста, s'il te plaît, тут есть множество всего, которые я для тебя просто приготовил уже. ici il y a beaucoup de choses que j'ai préparées déjà pour toi, Однако, mais en même temps, среди всего этого множества parmi toute cette multitude, есть два il y a дерева. deux arbres К ним не прикасайся que tu ne dois pas toucher их не трогай. et tu ne dois pas t'avancer vers. Все остальное твое. Tout le reste t'appartient. Это же как дети. C'est comme les enfants. Скажи им, что это нельзя. Tu lui dis que ça, faut pas toucher. Туда и пойдут. C'est là-bas qu'ils vont aller. А мы с вами это дети тоже. Et nous aussi, avec eux, nous sommes les enfants. Божьи. Les enfants de Dieu. Поэтому и Адам и Ева ничем не отличались. Voilà pourquoi Adam et Ève ne se différenciaient pas de nous. Куда сказали не идти? Là où on leur a dit de ne pas aller, Когда пришло искушение, et quand la tentation est arrivée, не хочу сказать там, кто прав, кто не прав. je n'ai pas dit qu'il y avait raison, qu'il n'a pas raison. Змей пришел, Et le serpent est venu, обольстил, il a tenté, и люди вкусили. et les gens, ça dit que Adam et Ève, eux, ils ont mangé de ce fruit. Но Mais в искушении дьявол знал, dans la tentation, le diable savait искусить их деревом жизни les tenter avec l'arbre de la vie, немножко сложно. c'est beaucoup plus difficile. Почему? Это я так думаю, так C'est не moi qui написано. pense comme ça, c'est pas écrit. Потому что у них нет примера Parce qu'ils n'ont pas un exemple devant eux о вечности, о вечной жизни. par rapport à la vie. У них нет éternelle. примера. Il n'a pas un exemple. Но искусить их деревом познания добра и зла, Mais les tenter avec l'arbre de la connaissance du bien et du mal, им было легко. c'était beaucoup plus Почему? facile. Pourquoi? Ну потому что даже когда Бог им сказал, это не вкусите, это уже зло. Parce que То quand есть, Dieu leur a dit ne mangez pas de ça, ça dit c'est déjà le mal. значит, они поняли, что у Бога есть такие способности знать. Ага, они даже подумали, значит, тут все деревья, они хорошие, но эти деревья нельзя трогать. А как-то же есть какая-то причина. Наверное, Бог знает, почему. Он же сказал, если мы вкусим, если мы смертями умрем, значит, у него какое-то есть знание, которое позволяет ему знать.
Ils se sont dit que Dieu a certainement la connaissance de savoir qu'il y a le mal dans ça. Parce que Dieu connaît tout ça. Là. Si Dieu nous a dit que ne mangez pas ça, si vous mangez, que vous allez mourir, ça veut dire que lui, il sait, il connaît. Il a cette Повторяю эту мысль, она немножко сложная мысль. Je répète encore cette pensée, elle est un peu... Два дерева. Deux arbres, Дерево жизни. l'arbre de la vie. Ну, мы потому что это дерево жизни, чтобы человек мог жить вечно сразу. Nous comprenons que l'arbre de la vie, pour que la personne puisse... У них нету примера. Ils n'ont pas un exemple devant eux. Они только видят, ну, Ils ont как. seulement... Ils voient Но l'arbre de la вопрос о знании Mais la question par rapport à la connaissance, им это было не то что привычно, но легко c'était beaucoup plus facile pour eux ну, воспринимать. à comprendre cela. Потому что даже сам Бог им уже показал пример, Parce que même Dieu lui-même leur a montré что есть все, qu'il y a tout, но это не надо. mais ça, il ne faut pas toucher. Потому что это что-то, если вы сделаете, вам плохо будет. Parce que si vous faites ça, il y a quelque chose de mal qui va vous arriver. А человек что захотел? Et l'homme, qu'est-ce qu'il a voulu? Иметь знание. Avoir la connaissance. Аминь. Amen. Они захотели иметь, значит, Бог что знает. Ils veulent avoir la... Ah, Dieu... Поэтому он от нас это прячет. Là, pourquoi il cache? То есть, если мы вкусим, Et si nous mangeons de cela, мы будем знать больше on даже. va avoir plus d'informations, donc plus connaître. Какой он хитрец. Oh, voilà comment il a voulu passer de nous. Точно попробуем, мы тоже Et хотим. nous allons vraiment essayer. Они вкусили. Et ils ont mangé. Но они вкусили именно дерево познания добра и зла. Ils ont mangé de l'arbre de la connaissance du mal et du bien. Но не дерево жизни. Mais Не pas от l'arbre de- не от дерева Mais жизни. ils n'ont pas mangé de l'arbre de la vie. Библия говорит, что Бог их, они были изгнаны. Et Dieu, la Bible déclare que Dieu les a chassés du jardin. И Бог поместил ангела, Et Dieu a mis un ange который охранял, qui protégeait чтобы человек не имел доступ к этому дереву. pour que l'homme ne puisse pas avoir accès à cet arbre. Чтобы человек не имел доступ к дереву. Que l'homme ne puisse pas avoir accès à l'arbre. Человек, даже если он питался, L'homme, même s'il essayait, там стоял ангел с мечом, il y avait un ange avec une épée который не позволял. qui ne permettait pas. Значит, Ça veut dire que доступ l'accès к жизни, à la vie, к той жизни, который Бог хранит, это все это для человека на самом à деле. cette vie que Dieu protégeait, mais en fait, tout cela, c'était pour l'homme. Но теперь доступ был возбранен, да? Может, да? Но воспрещен человеку. Non, l'accès était interdit. Человек не имел доступ. L'homme n'avait plus accès. И человек жил так, пытаясь найти жизнь. L'homme vivait comme ça, essayant de trouver. Поэтому весь Ветхий Завет Dans tout l'Ancien Testament, человек просто пытался жить. la personne, l'homme essayait toujours de vivre. Человек просто существовал. L'homme existait seulement. Конечно, мы называем по-нашему, по-простому говорим, что люди жили. En nous, nous appelons, nous disons que l'homme Но в vivait. глазах Бога это Dans не les yeux жизнь. de Dieu, c'était pas la vie. Аминь. Amen. А что нужно было, чтобы эта жизнь вернулась? Et qu'est-ce qu'il fallait faire pour que cette vie revienne? Есть дерево. Il y a l'arbre В наши дни dans nos jours, это крест. c'est la croix. Это крест. C'est la croix. Крест Иисуса La croix de Jésus-Christ вернул нас к дереву жизни. retourner à la vie, à l'arbre de la vie. К той жизни, которую Бог на самом деле предназначил для человека. Dieu avait préparé pour l'homme. Крест La croix, не есть эта жизнь. c'est pas la vie. Нет. Non. Эта жизнь, C'est la vie она во Христе. qui est en Jésus-Christ. Крест открыл нам путь к жизни. La croix nous a ouvert l'accès, la voie à la vie. Крест дает теперь доступ La croix donne maintenant accès к
toi palnatie à cette plénitude который есть во Христе qui Иисусе. est en Jésus-Christ. Я говорил об этом. Je parle de Что cela. полнота, Que la plénitude во Христе. en Jésus-Christ. Не просто я говорил, Parce que je te dis, об этом написано. il est écrit. И я сказал еще раз, Et je dirais encore, что есть два момента. il y a deux moments. Полнота во Христе как информация. La plénitude en Jésus-Christ. То есть comme я information. информирую Et тебе, что je t'informe полнота находится в нем. que la plénitude se trouve en lui. И написано, Il est écrit. если так, дословно, Comme il est вы écrit. имеете полноту в нем. Que vous avez la plénitude en lui. Это может быть информация. Ça peut être une information. Знай, что полнота вообще ты можешь иметь, она в нем находится. Tu dois connaître, oui, la plénitude, tu peux l'avoir, mais elle se trouve en Но lui. есть также информация, Mais il y a aussi une information вы уже имеете que полноту. vous avez déjà la plénitude. Когда человек еще не рожден свыше, Quand une personne n'est pas encore née de nouveau, у него просто как информация, что полнота о жизни il a l'information seulement que la plénitude de la vie находится во Христе. se trouve en Jésus-Christ. Но человек еще не имеет эту полноту. Mais la personne n'a pas encore. Для него это просто информация о месте нахождения полноты, Pour lui, c'est juste une information à l'endroit là où se trouve la plénitude. где он может найти эту полноту. Où est-ce qu'il peut trouver cette plénitude? Когда мы принимаем Христа как Господа и Спасителя, Et quand nous recevons Jésus-Christ comme notre Seigneur et Тогда Sauveur, en ce moment, мы приходим ко Христу nous на самом venons деле. à Jésus-Christ, en réalité, Мы соглашаемся с той жертвой, которую Христос принес. et nous mettons en accord avec le sacrifice que Jésus-Christ a apporté. Мы просим, чтобы Он простил все наши грехи. Nous demandons qu'il pardonne tous nos péchés. Он буквально прибывает все эти грехи ко Христу. Et on peut dire de façon factuelle, il prend tous ses péchés, il les crucifie sur la croix. И крест. Et la croix, Есть две стороны креста. il y a deux endroits, deux côtés de la croix. Есть здесь одна сторона Il y a ici un côté, перед крестом. devant la croix, Есть другая сторона et il y после a креста. l'autre côté après la croix. Здесь Ici, devant мы la croix, еще не имеем всю полноту. nous n'avons pas encore toute la plénitude. Но когда мы каемся, Mais quand nous nous repentons, другими словами, мы проходим через крест. en d'autres mots, nous passons au travers de la croix И мы оказываемся et nous nous retrouvons духовно во Христе. spirituellement en Jésus-Christ. И будучи в нем, Étant en lui, теперь мы имеем доступ nous avons maintenant accès к этой полноте. à cette plénitude. Амин. Amen. Амин. Amen. Поэтому Voilà pourquoi, для всех нас, которые здесь, pour nous tous qui sommes ici, и ты, и я, et toi et moi, мы имеем уже эту полноту во nous Христе. avons déjà cette plénitude en Jésus-Christ. Потому что мы уже приняли Иисуса как Господа и Спасителя. Parce que nous avons déjà reçu Jésus-Christ comme notre Seigneur et comme notre Sauveur. Именно поэтому, Et c'est seulement pour cela, даже когда мы читаем с вами, quand nous lisons avec vous, 1 Петра 2:4, 1 Pierre 2:24, 2:24, написано, что Он грехи сам вознес на теле своем, на дерево, то есть на древо, на крест. il est écrit ici, quand lui-même a porté nos péchés en son corps sur le bois, Дабы, или же для того, чтобы afin que, ou bien pour que, мы, избавившись от грехов, теперь мы жили для правды, чтобы жизнь Божья пришла в нас, жизнь в праведности. pour que, afin qu'étant morts au péché, nous vivions à la justice. И ранами Его Et par la meurtrissure duquel мы исцелились. nous avons été guéris. Аминь. Amen. Это все мы имеем, Tout ça, nous avions, когда мы оказываемся на той стороне et креста. quand nous nous trouvons de l'autre côté de la croix. И ранами Его Et par ces blessures, par ces meurtrissures, не мы исцелимся, c'est pas que nous serons guéris, но мы уже исцелились. nous avons été déjà guéris.
I eta iselenie ne tolka fizicheskoja. Et cette guérison n'est pas seulement physique. Ano także i duchowne. Elle est également spirituelle. Eta iselenie, Et cette guérison, как слово «созо», которое означает полное восстановление всего, что было утрачено еще Адамом. et comme le mot sosa qui veut dire que le rétablissement complet de ce qui a été perdu par Adam dans le jardin. Ранами его Par вы ces blessures, par ces blessures, исцелились. vous êtes Или же guéris. мы все исцелились, Nous я в sommes том числе. tous guéris. Amen. Nous aussi. Amen. Это то, что Библия говорит нам. C'est ce que la Bible nous dit. Крест La croix раскрывает нам все блага, которые мы ищем. nous révèle toutes les bontés, toutes les bonnes choses que nous recherchons. И крест говорит нам о том, что все эти блага, они нам уже даны во Христе. Et la croix nous dit que toutes ces bontés, toutes ces bonnes choses nous ont déjà tout donné par Jésus-Christ. 2 Петра 1:3. 2 Pierre 1:3. Написано: Il est écrit: как от божественной силы Его par sa puissance, даровано нам все, что необходимо для жизни и благочестия, Dieu nous a donné tout ce qu'il faut pour vivre dans la piété, через познание того, кто призвал нас славой и благостью Своей. en nous faisant connaître celui qui nous a appelés par la manifestation de sa propre gloire. Написано: Il est écrit: от божественной силы Его дано нам часть. par sa puissance, il nous a été donné part. Дано нам часть. Il nous a été donné part de participer. Вы это читаете тоже, как и Est-ce я? que vous lisez cela? Амен. Не верьте мне, если так не написано. Ne croyez pas si c'est pas écrit. Il n'a pas écrit. que Написано: нам даровано все, Il a dit que nous a été donné tout. что нужно для жизни Tout ce qu'il faut pour vivre и для благочестия. dans la piété. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, Et voilà. дано нам все, Il что nous a нам été нужно. donné tout ce que nous avons besoin. Интересно. C'est intéressant. Даровано нам все, что нам необходимо. Il nous a été donné tout ce dont nous avons besoin. Этот стих Петра Et ce verset de Pierre, каким-то образом говорит нам, d'une manière ou d'une autre, nous dit что у нас будут нужды. que nous allons avoir des besoins. Этот стих говорит нам, Ce verset nous dit что нам, у нас в этом мире будут нужды. que dans ce monde, nous allons avoir des besoins. Перевод синодальный говорит: даровано нам все, что потребно для жизни и благочестия. Et dans la traduction synodale, il est dit qu'il nous a été donné tout pour vivre dans la piété. Но если Петр говорит, что даровано нам все, что вам нужно, или необходимо, или все потребно, значит, у нас есть потребности. Et si Pierre nous dit qu'il vous a te donné tout pour l'utilité, c'est-à-dire qu'on aura des besoins, on a des besoins. Поэтому факт, Le fait что у тебя есть какие-то потребности, это не говорит, или какие-то потребности, или какие-то нужды, это не говорит о том, что Бог не любит тебя, или Бог не Бог. Нет, все в порядке. le fait que tu as des besoins ne veut pas dire que Dieu ne t'aime pas. Потребность или нужды – это часть нашей жизни. Les besoins ou ce dont nous recherchons, c'est une partie de notre vie. Но Петр хочет сказать следующее. Mais Pierre veut dire ce qui suit. Учитывая, что у тебя есть потребности En и prenant en нужды, considération que tu as des besoins, знай, что от силы Его tu dois connaître de sa puissance. тебе уже даровано все, что нужно, чтобы каждый из этих нужд, они восполнялись. Il t'avait déjà été donné tout ce dont tu as besoin pour que tous tes besoins soient rencontrés. Amen. Amen. От божественной силы Его. De la puissance de Dieu. Его кого? Qui? On parle de lui. Qui? Lui, Иисуса. Jésus-Christ. От божественной силы Иисуса Христа De la puissance divine. даровано или же дано нам Il nous a été
все, что нам нужно для жизни pour la vie и для благочестия. et pour la piété. Интересно, что Бог как бы разделяет жизнь просто и благочестие. Et intéressant, c'est comme si Dieu divise la vie simple et la piété. Значит, можно жить Ça veut dire qu'on peut vivre жизнь la vie без благочестия, sans la piété. можно жить жизнь On peut vivre la vie и иметь et благочестие. avoir la piété. Но то, что у Бога есть, Mais ce que Dieu en a, оно, это есть ответ и на нужды твои, как просто жизнь, что ты мог жить, c'est la réponse à tes besoins pour vivre, но также, mais en même temps, чтобы живя, qu'en vivant, ты и я, мы жили в благочестии. que toi et moi, nous vivions dans la piété. В другом стихе написано, что нам нужно упражняться в благочестии. Dans un autre endroit, il est écrit que nous devons nous exercer à la piété. От силы Христа все нам дано для жизни и благочестия. De la puissance de Jésus-Christ, il nous a été donné tout pour la vie et pour la piété. Итак, Et voilà, мы читали с вами в Колоссянам, nous avons lu avec vous dans Colossiens что в нем qu'en lui, мы имеем полноту. nous avons la plénitude. И забыли 10 стих. И вы имеете полноту в нем. Et vous, vous avez la plénitude en lui. Значит, Ça veut dire, полнота обитает в нем. la plénitude habite en lui. Прочтем с вами тоже Колоссянам, но чуть выше я начну читать. On va lire le même Colossiens, mais je vais lire un peu plus au début. С 6 стиха. Je vais lire à partir du verset 6. 1 Колоссянам, послание Колоссянам, 2 глава, с 6 стиха читаю. Je lis l'Épître aux Colossiens, le 2e chapitre, et je lis à partir du verset 6. Написано тут такие слова. Il est écrit ces paroles. Поэтому, как вы приняли Христа Иисуса Господа, так и ходите в нем. Aussi, puisque vous avez reçu Christ, Jésus le Seigneur, comportez-vous comme des gens unis à lui. Вы понимаете, мне нравится французское ударение. Et j'aime l'accent qui est mis en français. Читаю на русском языке. Je lis en russe. Поэтому, как вы приняли Христа Иисуса Господа, так и ходите в нем. Aussi, puisque vous avez reçu Christ, Jésus le Seigneur, comportez-vous comme des gens unis à lui. На французском мне нравится «puisque». То есть, так как En français, on dit puisque ударение становится больше. Так как вы приняли Христа. Это vous avez факт. reçu Christ, c'est un fait. Не как. Pas comment. То есть, в смысле, каким образом? Нет. C'est-à-dire comment, de quelle Тут façon. речь идет о факте. Ici, on parle du Так fait. как Puisque вы приняли Христа, vous avez Он reçu стал вашим Christ, спасителем. il est devenu Он votre стал Seigneur, нашим Господом. il est devenu notre Теперь Seigneur, нам, que maintenant, как следствие, comme нужно comporter, жить и оставаться в Нем. de vivre et de demeurer en lui. Нам нужно ходить в Нем. Nous devons. Поэтому человек, который рождается свыше, Voilà pourquoi une personne который qui est née de кается, nouveau, qui se repent, нам с вами нужно искать, чтобы возрастать. nous devons rechercher comment grandir spirituellement. Нам нужно возрастать. Nous avons besoin de grandir. И 7 стих. Et le verset 7, Будучи укоренены и утверждены в Нем, enracinez-vous en lui и укреплены в вере, et construisez votre vie et attachez-vous. как вы научены, преуспевая в ней с благодарением. Et de plus en plus fermement à la foi conforme à ce qu'on vous a enseigné. Итак, Et voilà. будучи укоренены и утверждены в Nous Нем. qui avons été enracinés fermement à lui. Что такое укореняться? Ça veut dire quoi enraciner? Простыми словами, пустить корни. En d'autres mots, ça veut dire que faire pousser les racines. То есть, сделать свою христианскую жизнь более твердой. Faire sa vie chrétienne beaucoup plus solide. Быть утвержденным.
être enraciné, confirmé, fermement. mu ukoronini I utverzjeni. Nous sommes enracinés et confirmés. Utverzjoni человек это не тот человек, который непонятно, когда ему, когда он кого-то встречает, как его вера так шатается. Нет, утвержденный это утвержденный. Une personne confirmée n'est pas une personne quand tu rencontres, quand tu as le vent, la main de gauche à droite. Non, c'est une personne qui sait, qui est bien confirmée. Ты просто утвержден. Tu es bien confirmé. Ты убежден. Tu es Поэтому, когда люди подходят, Quand les gens а ты arrivent, уверен, tu es а мало ли, а Бог, а так, comment ты Dieu, просто знаешь. tu sais et Ты- tu sais. Ты не просто пустил корни, ты утвержден. То есть ты juste- стоишь твердо. Tu es enraciné, mais tu te mets debout de façon ferme. В своей христианской вере ты стоишь твердо. Dans ta vie chrétienne, tu demeures ferme. Почему нужно стоять твердо? Pourquoi il faut demeurer Ну, ferme? потому что будут разные или различные ветры. Parce qu'il va y avoir différents vents qui vont souffler. Цель этих ветров De ces vents, поколебать или же сбить тебя. et c'est de faire dérouter. Но когда мы утверждены, Et quand nous sommes affermis, значит, мы ни на миллиметр не сдвинемся. et nous n'allons même pas bouger d'un millimètre. А для этого что нужно? Et pour cela, qu'est-ce qu'il faut? Корни, Les racines, как пальма. comme les palmes, le palmier. Пальма не только утверждена, Le palmier n'est На pas том же juste месте. affirmé, il est à un endroit, она и укоренена. mais il est également Потому что твои утверждения, parce que ce qui fait que tu es confirmé, они ничего не стоят, если ты не укоренен. cela n'a pas de valeur si tu n'es pas enraciné. Амин. Amen. Потому что именно корни C'est seulement les racines тебя будут поддерживать, когда придет сильное испытание. Ты sabe как пальма собьет и туда. Мы это знаем, что пальма имеет способность, если сильный ветер, она может прямо даже стать почти что ровно, как по горизонтали. Но опять встанет. Nous connaissons avec vous l'histoire que un palmier, si jamais il y a des vents qui sont forts, il peut tomber même à l'horizontale et puis il peut revenir à sa position initiale. Как игрушка Ванка-встанка. Et comme dans le Ну, jeu, Ванка-встанка на французском не знаю как. Van Cascan, en français, je ne sais pas c'est quoi. Я не знаю, как... Je ne sais pas comment traduire. Кот бей. Tu peux Но только frapper. вопрос. Mais la question, Ванка-встанка, у него как бы корни есть, но он не утвержден, потому что он меняет место. Van un casque comme si il est confirmé, mais il n'a pas de racine, il change de place. Его можно шевелить туда, он там станет, но он peut меняет changer de место. place, il А change есть de люди, place. которые укоренены. Il y a des gens qui sont enracinés. Амин. Amen. Корни. Les racines. Поэтому ты должен быть утвержден в учении, Tu dois être confirmé, affirmé dans l'enseignement, утвержден в Слове dans Божьем. la parole de Dieu. Корни есть. Tu as les racines. И ты решил, я стою. Et tu as dit que В je моей suis вере assis. никто меня не поколебит. Dans ma foi, personne ne peut m'amener à gauche à Но droite. так как Библия говорит, что если ты стоишь, берегись, чтобы не упасть, Et comme la Bible déclare que si tu es debout, fais attention que ne soit tu поэтому, когда tombes. придет искушение, если вдруг ты начнешь падать, Et quand la tentation viendra, si vraiment tu veux comme ça tomber, корни тебя поддерживают. les racines vont te soutenir. Амин. Amen. Нам корни нужны. Nous avons besoin des racines И быть утвержденным. et d'être affirmés. Аллилуйя. Alléluia. Утверждены в вере. Это Affirmé, первый раз confirmé dans я la говорю foi. слово «вера» сегодня. C'est pour la première fois que je parle de mots С начала проповеди. depuis le début de la prédication. Специально. C'est de façon spéciale. Потому что я хотел здесь выделить Et j'aimerais ici souligner все, о чем мы говорим. ce dont nous parlons tous. Все, о чем сегодня я говорил до этого. Surtout tout ce que j'ai dit jusqu'à présent, Все это мы имеем et tout cela nous l'avions по вере. par la foi. Амин. Amen. Вот все это по вере. C'est par la foi que nous avons. Никто не может мне показать, как он во Христе имеет полноту. Как ты покажешь? Personne ne peut me montrer ici comment il a la plénitude en Jésus-Christ. Ты никак не покажешь. Tu ne peux pas me le И montrer. я никак не покажу. Moi aussi, je ne peux pas te le montrer. Это вера. C'est la foi. Поэтому вера это есть необходимый компонент,
которое нужно для твоей жизни христианской. Без веры нету христианской жизни. Voilà pourquoi la foi est une composante importante pour ta vie chrétienne. Sans la foi, il n'y a pas de vie chrétienne. Я не говорю о вере, которой ты веришь, что Бог есть. Je ne parle pas de la foi, je crois que Dieu existe. Не об этой вере. Je ne parle pas de cette foi. Потому что Библия говорит, что и бесы веруют, что Бог есть, и они трепещут, однако. Et la Bible déclare que les démons croient que Dieu existe et ils tremblent. Я говорю о вере, Je parle de la foi, которой есть именно раствор для твоих взаимоотношений с Богом. et qui est ce ciment de ta relation avec Dieu. О вере, который позволяет, чтобы твои или же мои отношения с Богом, они всегда оставались живыми. Et que cette foi qui fait que ta relation, ma relation avec Dieu soit toujours vivante. Библия даже дальше говорит, La Bible dit par la suite что все, что не по вере, даже грех. que tout ce qui n'est pas par la foi, c'est un péché. Потому что мы не сможем доказать. Parce que nous ne pouvons pas démontrer. Хочешь спор с кем-то, да, пупень, ничего. Tu peux discuter avec n'importe qui comme tu veux. Excusez-moi, il n'y a absolument rien qui va se passer. Знаете, вот у меня такой уже опыт, когда J'ai déjà une telle expérience. свидетели Иеговы как-то нашли мой адрес. Les наши témoins de Jéhovah ont trouvé mon adresse. Русскоговорящие, да, из них, которые на русском, но они как-то каким-то образом у них есть адреса, ну, они как-то находят. Et les témoins de Jéhovah, База данных говорят на русском языке. ils ont trouvé mon adresse. И они пришли, Et ils sont venus. постучали. Ils ont toqué. Я не знаю, кто. Я Je sais открываю. pas qui c'est qui. Je- Здравствуйте. Bonjour. Приятные лица, приятные люди, правда. Bonne personne, agréable. Честно, за воспитание слава Богу. Они очень воспитаны в основном, ну, по крайней мере, как в начале, по крайней мере. Au début, comment ils parlent. Здравствуйте, здравствуйте, как дела? Хорошо. Мы хотели бы с вами поговорить, то. Ну, я уже понял по... J'ai déjà compris de quoi ils veulent. Я им сказал одну вещь Je важную. leur dis une chose importante. Смотрите, Regardez, вы свидетели Иеговы? vous êtes témoin de Jéhovah. Да. Oui. Я говорю, я христианин. Moi, je suis chrétien. Давайте так скажем. On va dire comme ça. Я готов с вами пообщаться. Je suis prêt à parler avec vous, à communiquer avec vous. Если мы будем говорить Писание, если вдруг что, вот, вы как допускаете, что вы можете менять свое мнение? Et si jamais on va parler sur les Écritures, est-ce que vous permettez que vous puissiez avoir une possibilité de changer votre manière de Вы faire? такое допускаете, что вы можете менять мнение? Est-ce que vous permettez ou bien vous permettez à ce que vous pouvez changer votre manière de voir? Нет! Non. Я говорю, что у меня что, вагон времени, что? Dis quoi, c'est moi j'ai quoi, un wagon du temps pour que je fasse avec vous. Я сказал, я говорю, только у меня для вас новость. Je dis, j'ai une nouvelle pour vous. Я тоже утвержден Moi aussi je suis affirmé, confirmé. в том, в чем я. Donc, dans ce Как христианин, как рожденный свыше. comme quelqu'un qui est né de... Я говорю, какая у нас перспектива сейчас? Quelle est notre perspective maintenant? Но мы вас поняли. До свидания. Nous vous avons compris, au revoir. Спасибо, до свидания. Ok, merci, au revoir. Я не говорю, что не нужно смотреть сами. Я не говорю, что запрещаю. Но Je n'ai pas потому dit что qu'il я faut- понял, что это были утвержденные. J'ai compris que ce sont des gens qui étaient affirmés dans ce qu'ils vont dire. И они даже мысли не допускали, что Ils ne permettent même une pensée de changer leur manière de voir les choses. поэтому и мы с вами во Христе, мы должны быть утверждены в учении En Христовом. Jésus-Christ, nous devons être affirmés dans Что l'enseignement de когда Jésus. какие-то ветви учения поднимаются, Et quand il y a un vent что там qui такое? s'élève quelque Там part, Христос. là-bas, il y a Там Он такое делает. là-bas, ce qui fait Там ça. Христос, там какой-то человек, Он Христос оказывается. Là, une personne, apparemment c'est И Jésus-Christ. иногда удивительно, что христиане туда идут. Parfois, de façon étonnamment, les chrétiens même. Что там новый Христос. Je Вот. dis que là-bas, il y a un nouveau Jésus-Christ. Хочется сказать, Мэри Деви Христос. Je dis que Marie de Christ là-bas. И люди идут. Et les gens vont là-bas. Дорогой, ну. Mais bien aimé. Ива, тебе сказать, а мало ли, Je dis, oh, on ne sait jamais. ты не утвержден. Tu n'es pas affirmé. Аминь. Amen. Нам нужно быть утвержденными. Nous devons être affirmés. Итак, дальше написано. Il est écrit. Смотрите, братья, Regardez les frères. чтобы никто не увлек вас философией и
pustim abalsheniem po predanie человеческому komu pustikia mira I anie po Christu. Veillez à ce que personne ne vous prenne au piège de la recherche d'une sagesse qui n'est que tromperie et illusion. Je peux continuer. Et qui se fonde sur des traditions toutes humaines, sur les principes élémentaires qui régissent la vie des gens de ce monde, mais non sur Christ. Дорогие, Bien-aimés, учение человеческое l'enseignement des humains и библейское учение et l'enseignement biblique, это не то же и самое. c'est pas la même chose. Мотиваторы или же мотивационные, Les motivations ou bien le motivateur, есть много людей, которые как мотиваторы, их называют, да? Мотиваторы. il y a beaucoup de gens qui sont des motivateurs. Это не христианское учение. C'est pas l'enseignement chrétien. Я не против мотиваторов. Je ne suis pas contre les motivateurs. Есть люди, которые, как-то, как вдохновляют, ободряют, слава Богу. Il y a des gens qui encouragent, qui inspirent d'autres personnes. И есть философия этого мира. Il y a la philosophie de ce monde. Есть New Age. Il y a le nouvel âge. Есть столько всего Il y a так, tellement beaucoup как бы de choses около христианства. qui est à côté du christianisme. Но это не христианство. C'est pas le christianisme. Некоторые вещи похожи, Il y a d'autres choses qui sont semblables, но это не mais христианство. c'est pas le christianisme. А как ты Mais узнаешь? comment tu vas le reconnaître? Конечно, этот пример об этом уже многие говорили, поэтому даже не считается об этом. Ну, как говорят, как узнать Comment reconnaître фальшивый билет, фальшивую купюру? une fausse monnaie? Все очень просто. C'est simple. Потому что ты не успеешь, или мы не успеем Parce que toi et moi, on ne va pas avoir le temps научиться d'apprendre всем изменениям, которые они, фальшивомонетчики, они делают с купюрами. tous les changements, bien les modifications, les fausseurs font sur les billets. Тебе сегодня говорят, Aujourd'hui, on va te когда ты dire, возьмешь $100, quand tu prendras 100 пример, $, там видишь там глаза закрыты, а faut voir les на настоящие глаза открыты. les Ну, yeux sont беру fermés пример. dans un faux billet. Mais sur le vrai billet, les yeux sont ouverts. И когда ты берешь, ты смотришь, ты prends, глаза, tu о, точно. Oh, tu vois, les yeux sont ouverts, c'est ça le bon billet. А эти люди, они же узнали об этом. Mais ces gens-là ont su déjà qu'ils Теперь они делают тоже фальшивый, только теперь с открытыми глазами. Maintenant, il fait un faux billet, mais avec les yeux ouverts. Тебе говорят, теперь обращай внимание. Il dit maintenant, fais attention. Вот, там, где борода, Là où il y a la barbe, вот, с правой стороны, du côté droit, там все седая. tout là, il y a les cheveux blancs. Настоящие. Non, c'est là où le vrai billet. И ты берешь. Et lui, il prend, il regarde. Третий, друг, то есть я просто Le показываю, что troisième dit autre chose. они, эти, как фусер, фальшивомонетчики, монет. они постоянно тоже, как Tout le сказать, temps, ils innovent. они, инновация, да, правильно, они постоянно тоже творят, точно творят. Entre parenthèses, ils innovent Они- chaque fois. Они тоже пытаются, что как самые лучшие, Ils как essaient de faire la ближе. meilleure copie. Другими словами, En d'autres mots, ты не успеешь всех фальшивых знать, как они есть. tu ne peux pas connaître tous les fausseurs, comment ils sont. А что тебе нужно знать, чтобы знать фальшивое? Et qu'est-ce que tu dois savoir pour connaître les fausseurs? Одно. Une chose. Как выглядит оригинал. Comment se représente l'original? Амин. Amen. Тебе только нужно знать одно, как оригинал выглядит. Seulement une chose. Comment est représenté l'original? Поэтому, когда ты знаешь, вот как оригинал, Et quand tu sais comment est l'original, как он ощущается, comment ça se sent, как, знаете, ты знаешь. Поэтому, как подадут, тебе даже не нужно посмотреть его бороду. et quand tu en viens, tu n'as même pas besoin de regarder à la barbe. Ты подержал, Tu as juste touché. я говорю, мы с тобой, мы этим не занимаемся, это не наша работа. мы- Мы верующие, мы покупаем, мы не Nous знаем. sommes des chrétiens, nous on achète seulement. Но люди, то есть об этом говорят, что людей именно обучали на это, их обучили специально, они знали только одну купюру. Et ça dit que les gens, on les a pris ou bien ils sont enseignés à connaître, ils connaissent seulement une seule. И у них экзамен был, Et ils avaient un examen, давали им много фальшивых просто. Они On leur a сидели, donné давали, он beaucoup. все держал, фальшивые. des faux billets. Фальши- Ils touchaient Почему? seulement, ils touchaient. Настолько он уже знал оригинал.
il connaissait tellement l'original. Точно так же ты и я. De la même façon comme toi et moi, Нам нужно знать оригинал. nous devons connaître Нам l'original. нужно знать оригинал. Нам нужно знать слово. Nous devons connaître la Когда мы parole. знаем Nous слово, connaissons la когда parole. придет какой-то другой ветер Et quand il учения, y a un autre vent d'enseignement qui arrive, ты раскусишь сразу tu это. sauras directement. Амен. Amen. Амен. Amen. Ты сразу раскусишь. Tu sauras directement. Ты узнаешь, Tu le sauras. что это не то. C'est pas ça. Как мы похожи, Comme si c'est à la même. но это не то. Mais c'est pas ça. Это не то. C'est pas ça. Амен. Amen. Амен. Amen. Амен. Amen. Поэтому тебе и мне нужна вера. Voilà pourquoi toi et moi on a besoin de la Нужно foi. укорениться в вере. Nous devons nous enraciner dans la И foi. Библия говорит нам, La Bible déclare что для жизни que pour la vie, у нас есть благодать. nous avons la grâce. Но теперь, даже благодать, о которой мы говорим с Même тобой, la grâce dont nous parlons, это хорошо, мы это апеллируем этим термином. nous opérons avec ces termes. Посмотрим, что написано в Евангелии от Иоанна в первой главе. Regarde ce qui est écrit dans l'évangile de Jean, le premier chapitre, 1:16. 1,16. Написано. Il est écrit: От полноты Его все мы приняли и благодать на благодать. Опять, именно от Его полноты. То Et есть de sa plénitude, nous avons reçu et grâce pour grâce. мы имеем полноту в Нем. Nous avons la plénitude en lui. И в Его полноте, вот в Его полноте Et dans sa plénitude, есть и благодать на благодать. il y a la grâce pour grâce. Другими словами, есть преизобилие благодати. Il y a accès de grâce à l'intérieur. Но чтобы нам с тобою Pour que vous et moi, ходить, de marcher жить vivre и пользоваться этой благодатью, et utiliser cette grâce, нам нужно быть в нем. Nous devons Мы être en получаем Nous recevons благодать la именно grâce от Его полноты. de Снова, sa plénitude. снова повторяю, Je полнота в нем. La plénitude Полнота en во lui. Христе. La plénitude en Jésus-Christ. В нем, Библия говорит, что в нем, в Иисусе Христе обитает полнота божества. La Bible déclare qu'en lui se trouve la стих plénitude 9, de la здесь. divinité. Вот здесь, смотрите, 9 стих. Ибо Verset 9. в нем, то Et есть en lui, в нем, в ком? В Иисусе Христе. en qui Jésus-Christ. Поэтому я говорю часто, что мне не нравится слово «находиться». Voilà pourquoi je n'aime pas le mot quand on dit il se trouve. Находиться, оно как-то слишком сужает, как бы, мне представление о Боге. Et se trouver, ça diminue un peu la compréhension de Dieu. Написано Il est écrit. здесь, ибо в нем обитает. En lui habite. В нем обитает. Он lui habite. Для меня это представление обитает, оно, как сказать, ну, оно шире. Pour moi, la compréhension А d'habiter что est же un в peu нем plus large. обитает? Qu'est-ce qui habite en lui? В нем обитает вся полнота божества телесного. En lui habite toute la plénitude divine. Другими словами, En d'autres mots, во Христе en Jésus-Christ, все, что есть в Боге, как Бог, tout ce qui est en Dieu comme Dieu находится во Христе. se trouve en Jésus-Christ. Поэтому мы и верим, что Христос, Иисус есть Бог. Voilà pourquoi nous croyons que Jésus-Christ est Dieu. Хотя в последнее время это учение, это понимание, это сильно атакуется. Bien que ces derniers temps, cette compréhension, cet enseignement est attaqué. Иисус не Бог и так далее, разные там учения, семинары и так далее. Ребята, как хотите, братья и сестры, я верю, что в Иисусе Христе обитает вся полнота. Христос, Иисус, Бог. Il y a toute la plénitude et Jésus-Christ est Dieu. Амен. Amen. В нем, En lui во Христе, в Иисусе, En Jésus-Christ. обитает habite вся полнота. toute la plénitude. Теперь от этой полноты, которая у него, Maintenant, de cette plénitude qui est en lui, мы приняли nous avons и reçu благодать на благодать. la grâce pour grâce. Поэтому все, в чем ты и я, мы нуждаемся, Voilà pourquoi en tout ce dont toi et moi nous мы avons, можем находить в той полноте, nous pouvons être dans cette plénitude которая есть во Христе. qui est en Jésus-Christ. Поэтому нам нужно, Nous как avons Библия besoin, говорит, comme la Bible déclare, найтись в нем, de trouver en lui
Nam нужно Nous avons besoin считать себя в нем. de se contempler que nous sommes en lui. Нам нужно Nous avons в besoin своей жизни Dans sa постараться быть в нем. d'essayer d'être en lui. А как это быть в нем? Comment être en lui? Быть в его учении. D'être dans son enseignement. Амен. Amen. И позволять, чтобы его учение формировало нас. Et permettre que son enseignement puisse nous former. Это быть в нем. Ça veut dire être en lui. И когда ты в нем, Et quand tu es en lui, ты или я, мы там не находимся своей праведностью. et toi et moi, nous ne sommes pas dans notre justice là-bas. Мы там находимся Nous nous trouvons с là-bas праведностью Божьей во Христе. avec la justice de Dieu. То есть, другими словами, когда ты на себя смотришь, как ты находишься во Христе, Et quand tu te regardes en toi-même, quand tu es en Jésus-Christ, ты не страдаешь чувством вины. tu ne souffres pas du jugement. Потому что в нем En lui, ты там находишься в его праведности. tu se trouves là-bas dans sa justice. Я не говорю, что мы должны делать все, что мы хотим. Je Нет. n'ai pas dit que nous devons Бог так и не faire tout учит. ce que nous voulons. C'est parce que Но mais тебе не нужно ходить с чувством вины, tu n'as pas besoin de marcher avec un sentiment de jugement, culpabilité. de culpabilité en toi. Амен. Amen. Тебе не нужно ходить с чувством вины. Tu n'as Потому pas что besoin de как marcher. только ты понимаешь, что ты в нем, Quand tu comprends que tu es en lui, когда ты знаешь, Quand tu sais что от полноты его у тебя есть прощение грехов, et que de sa plénitude, que tu as le pardon des péchés, то если даже вдруг что-то случилось, même s'il y a quelque chose qui se passe, приходи перед Богом и покайся в этом. viens devant Dieu et sois repens. Признай это. Reconnais ce que tu as fait. Признай это перед Богом. А что такое же покаяние? Et c'est quoi la repentance? Нету покаяния без признания Il n'y a pas чего-то. la repentance. sans Сначала la нужно reconnaissance. признать. Il faut d'abord Я reconnaître. да, я да, Oui, я oui, да, j'ai я fait, да. oui, j'ai Теперь прости. Maintenant, pardonne-moi. Амен. Amen. И когда ты покаялся, Et quand tu t'es repenti, то есть как блудный сын, et comme le он fils, ушел далеко. il est parti Но loin, когда он возвращался, quand il est какие слова были? quelles sont les paroles? Признание прежде всего. Et c'était Да, la я согрешил против неба и против тебя. Oui, j'ai péché contre le ciel et contre toi. Знал ли он, что отец любит его? Est-ce qu'il savait que le Père l'aime? Да, знал. Oui, il le savait. И по правде отец его любил. Et en vérité, le Père l'aimait. Но когда он подошел, Mais quand il est он говорит, venu, я согрешил il dit, j'ai péché против тебя, отец, contre toi, Père, и против неба. et contre le ciel. Поэтому прости. Voilà pourquoi pardonne. Я недостоин уже назвать сыном твоим. Je ne mérite pas d'être appelé ton fils. Признание. La reconnaissance. Признание. La reconnaissance. Признание. La И второй шаг. Et deux- Это уже покаяние. C'est déjà la И réponse. Бог Et по своей милости, Он прощает. Par sa grâce, И тебе, il pardonne. после того, как ты покаялся, Et après тебе, que tu es тебе, repenti, не toi, мне, pas moi. не он, не она, Pas- тебе нужно верить, тебе самому нужно верить, что Бог тебя простил. Tu dois croire que Dieu t'a pardonné. Тебе не нужна чья-то помощь в Tu этом. n'as pas besoin de l'aide d'une personne. Тебе только нужна помощь Духа Tu Святого, as juste besoin de l'aide du который дает тебе подтверждение, qui te donne что la ты прощен, que tu es ты pardonné, помилован, все. que tout И est annulé. ты теперь ты находишься опять в нем. Et là, tu te trouves encore en lui. Ты находишься опять в нем. Tu te trouves encore en lui. Не твоей праведности. Pas ta justice. Что такое наша праведность? C'est quoi notre justice? Когда мы пытаемся заслуживать одобрение Бога. Et quand nous essayons de Когда мы пытаемся mériter всеми своими делами, как бы, Бог Господь, я par nos œuvres. то и то, и то, и то, и то, и то, и то, я доказываю самому себе, я прав, я, Господь, ты знаешь, я то делаю, я то делаю. Это наш, мы пытаемся как-то Nous essayons не de- нужно ничего заслуживать у Бога. Faut pas essayer de mériter. Все, что мы делаем как служение, Tout ce que nous faisons comme это из благодарного сердца. c'est du cœur qui Из сердца любящего Отца. le cœur qui aime le Père. Мы любим Отца, Nous aimons мы le любим Père. Бога, поэтому мы делаем. Nous aimons Dieu, voilà Но pourquoi мы не делаем, чтобы быть любимыми. nous ne faisons pas pour être aimés. Но мы делаем, потому что мы любимы. Nous faisons parce que nous sommes aimés. Amen. Amen. Мы делаем, потому что мы любимы. Nous faisons parce que nous sommes aimés. И откровение большое. Бог тебя не будет любить больше, чем Он сейчас тебя любит. Et une grande révélation. Dieu ne va pas t'aimer plus que en profondeur que ceux qui t'aiment maintenant. А что нужно? Qu'est-ce qu'il faut? Мне J'ai, расти в Его любви. je dois grandir dans son amour.
on mina uje lubit. Il m'aime déjà. Eta munina da panima ta borsh, eta munina nuja panima ta borsh irastive tom. Da i pravda lubit. Da i pravda lubit. Da on je protiv меня. Oh Bože, ja ta думаю, это мучил себя. Не, оказывается, ты меня любишь. Господь смотрит, а что кто тебе обратно говорил? Dieu regarde et dit, mais qui t'a dit le contraire? Я тебя люблю. Moi, je t'aime. Но именно тебе нужно расти. Tu dois grandir dans la connaissance de cet amour. Амен. Amen. Прославление можно выйти. Groupe d'adoration peut venir, s'il vous plaît. Именно тебе нужно расти, именно мне нужно расти в этом. Точно так же. De la même manière, От полноты его de sa plénitude, мы приняли благодать на благодать. nous avons reçu la grâce. Господь, дай мне больше благодати. Seigneur, donne-moi plus la grâce. Такого нету. Non, il y a le sacrifice. Благодать дано. La grâce Нам a été теперь donnée. нужно Nous найти. avons maintenant besoin, Как Иисус сказал. comme Jésus a dit, Не, хорошо, два примера. Как Иисус сказал comme Jésus a dit ученикам, à ses disciples, пожалуйста, отплывите от берега. allez loin de la rive. То есть есть момент, чтобы знать глубину Il y a un moment, les воды. profondeurs de l'eau, Ты не стоишь на берег. tu n'es pas à la rive. Чтобы знать глубину, ты идешь, можешь. О, здесь мне. О, здесь. О, здесь. О, здесь. О, здесь. Но вода, она не меняет, она как стоит, так и стоит. L'eau ne change pas, comme l'eau était là. Вода к тебе не приходит, чтобы ты померил ее, нет. L'eau ne vient pas à toi pour que tu puisses mesurer. Именно ты входишь, и ты идешь. Вода глубже просто. Et là devient. Не вода глубже, ну как сказал, вы понимаете, как... Но, есть но глубже. Именно ты идешь. Et c'est toi Ты идешь tu marches. по дну. Tu marches Ты идешь и dans l'eau, ça devient смотришь на profondeur. пространство. Et tu regardes. Штиль. Та же самая вода, как C'est ничего la не même меняется. eau qui est là qui n'a pas changé. Та же самая Божья любовь. Même amour de Dieu. Та же самая Божья любовь. C'est la même amour de Та же самая Божья любовь. Même amour de Dieu. Та же самая Божья любовь. Même amour de Dieu. Но ты идешь больше. Mais toi tu vas plus Больше. en profondeur. Больше. И ты замечаешь, Profondeur, tu remarques. точно так же, как было в Исаии, когда он увидел, как он видел, как видение, когда Quand il a vu la vision, вода выходила из l'eau qui подножья sortait, храма, вода поднималась, поднималась. Это глубина. Бог зовет нас в глубине. Dieu nous appelle dans la profondeur. Полнота в нем. La plénitude en lui. Мы уже верою имеем эту полноту. Nous, par la foi, nous avons déjà cette plénitude. Маленький пример. В этой полноте есть, допустим, исцеление. Et dans cette plénitude, il y a peut-être, par exemple, la guérison. Есть что-то другое. Il y a d'autres choses. Оно уже есть. Elle existe. Оно нам уже дано. Nous a été. Нам нужно теперь своей верой брать это. Nous devons maintenant, par notre foi, prendre cela. Амен. Amen. Давайте встанем все Maintenant, вместе. nous devons ensemble. Аллилуйя. Alléluia. В нем, En lui, в Иисусе Христе, en Jésus-Christ, обитает вся полнота божества. habite toute la plénitude. Вся полнота в нем Toute la обитает. plénitude habite en lui. И второе. Et deuxièmement, Вы, ты, брат мой, toi, mon ты, frère, сестра моя, Toi, ma sœur. ты, брат мой, Toi, mon frère. ты, сестра моя, toi, ma soeur, и я тоже, et moi ici, и вы, которые здесь, et vous ici, мы все, nous sommes tous, мы имеем полноту nous avons la plénitude в нем. en lui. Потому что мы уже находимся Parce que nous nous trouvons на той стороне креста. de l'autre côté de la Мы уже перешли на другую сторону креста. passé de l'autre Мы не остались здесь впереди. Nous ne sommes pas demeurés Мы devant la перешли в croix. другую сторону креста. Derrière la croix. Мы перешли. Nous sommes Именно derrière там la есть croix. полнота. Et c'est là-bas qu'il y a la plénitude. Есть все, что нам нужно Il y a tout ce que nous avons для жизни pour la vie и благочестия. et la piété. Амен. Amen. Жизнь и благочестие. La vie et la piété. Жизнь и благочестие. Мы имеем это уже во Христе Иисусе. Не сами по себе, Et pas juste nous-mêmes, во Христе. en Jésus. Я просто помолись об этом. Je vais prier pour ça. Господь, Seigneur Dieu, я имею полноту. j'ai la plénitude. Я имею полноту в J'ai la Тебе. plénitude en toi. Я имею полноту в J'ai Тебе. la plénitude en Боже, toi. дай мне понимание этого. Seigneur, donne-moi de Дай мне откровение, чтобы мне пользоваться всем, что мне нужно. utiliser tout Библия говорит нам, La Bible что в déclare, Тебе tout en toi. даровано нам. От полноты даровано все потребное для жизни и благочестия. От Твоей полноты нам уже даровано. Господь, научи, покажи, помоги. Я же ведом, принял дар вечной жизни. Я же верю, что я спасен. Je crois que je suis Я же поверил в спасение. Боже, помоги мне поверить также в исцеление. Aide-moi à croire également dans la guérison. Я же поверил, что мои грехи прощены. J'ai cru que mes péchés ont été pardonnés. Покажи мне
свидетельство, которое тебе написал, что твои грехи прощены. Покажи мне его. Un témoignage qui a été écrit, que tes péchés sont pardonnés. Нет, свидетельство, документ. Un document. Покажи мне документ. На который есть моя подпись. Что твои грехи прощены. Покажи мне его. Que péchés ont été pardonnés. Нет. Non. Таких вещей никто не сделает. Personne ne te fait raisonner. Времена индульгенции закончили сужи. Le temps est passé. Потому что это все неправда. Ça, c'est pas la vérité. Но ты веришь, что Бог тебе простил. Je crois que Dieu t'a pardonné. Тогда в полноте есть еще другое, не только спасение. Dans la plénitude, il y a d'autres choses. Крест. La croix. Крест. La croix, Это путь. c'est le chemin. Иисус говорит, Jésus dit, я есть путь, истина и жизнь. je suis le chemin de la vie. Но также Иисус сказал, Et Jésus a dit, я есть дверь. je suis la porte. Дверь, чтобы тебе и мне войти Rentrer и войти в ту полноту, которую первый Адам потерял. et rentrer dans la plénitude que le premier Adam avait perdue. Божья жизнь, La vie de Dieu. Божья полнота, Божье наполнение. La plénitude de Dieu. Аллилуйя. Господь, мы славим Тебя. Seigneur, nous te glorifions. Мы превозносим Тебя. Nous t'élevons. Спасибо за Твою полноту. Merci pour ta plénitude. Господь Божий, спасибо за Твою полноту. Seigneur, merci pour ta Мы plénitude. имеем полноту в Nous Тебе. avons la plénitude en Мы toi. имеем полноту в Тебе. Мы имеем полноту. Мы не просто верим, Господь, мы это имеем. И помоги нам, Господь, жить в этой полноте. Действовать согласно этой полноте. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Во имя Au Иисуса. nom de Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Амен. Amen. Амен. Слава Amen. Богу. Gloire à Dieu. Садитесь, пожалуйста. Asseyez-vous, s'il vous plaît. И сейчас это время для десятин, приношений, пожертвований. Des offrandes. И мне бы хотелось напомнить нам такую простую вещь. Et j'aimerais nous rappeler une chose simple. Вы знаете, что сейчас в Канаде время налогов? Vous savez, en ce moment au Canada, c'est le temps que nous payons nos impôts. Являетесь ли вы резидентом или гражданином Канады, вы должны подать налоговую декларацию о тех финансах, которые вы заработали. Et si vous êtes résident ou bien vous êtes citoyen canadien, vous êtes dans l'obligation de déclarer vos impôts. А соответственно заплатить налог. Conformément et de payer les impôts. Будучи резидентами или гражданами, мы уважаем закон той страны, в которой мы проживаем физически. Étant résident ou bien citoyen, nous respectons les lois du pays dans lequel nous nous trouvons physiquement. Когда мы с вами заходим в магазин, мы не спорим с человеком, который предоставляет нам финальную сумму, и не говорим: убери у меня 15%, я не хочу их платить. Et quand nous rentrons dans un magasin, nous achetons les choses, nous ne discutons pas avec la personne qui donne la facture finale. Tu lui dis enlève-moi 15%, c'est trop. Non, tu dis pas ça. Почему? Pourquoi? Потому что мы уважаем законы государства, на территории которого мы проживаем. Nous respectons les lois du gouvernement ou bien de l'état dans lequel nous nous trouvons. Будучи гражданами духовного царства и неба, у нас тоже есть определенные условия, которые мы с вами соблюдаем. Étant citoyens du royaume du ciel, nous avons également les lois et les conditions que nous respectons. Чтобы стать ребенком Божьим, мы с вами, Бог находит нас, Он приводит нас в свое царство, и Он называет нас своими детьми, когда мы произносим молитву покаяния. Et quand nous trouvons Dieu et que nous récitons la prière de repentance, nous devenons les enfants de Dieu. Когда мы приходим к Богу, мы просим прощения, Он прощает нас. Nous venons à Dieu, nous demandons pardon et il nous pardonne. Но есть определенное действие, которое исходит от нас, как от детей. Il y a certaines choses qui parlent de nous comme les enfants de Dieu. Точно так же, если мы хотим принять ту часть полноты, о которой сегодня говорил пастырь, мы тоже должны соблюдать определенные духовные условия. Et c'est comme si nous devons également prendre part à une partie de la plénitude, nous devons rencontrer les conditions spirituelles. Наш брат Шарлемань проповедовал, что есть ключи. Et notre frère Charlemagne avait prêché qu'il y a les clés. И один из ключей я хочу прочитать сегодня. Et j'aimerais lire une des clés aujourd'hui. Это написано в Малахии 3 главе 10 стихе. Il est écrit dans Malachie, le chapitre 3 et le verset 10. «Принесите все десятины в дом хранилища, чтобы в доме моем была пища, и хотя в этом испытайте меня, говорит Господь Саваоф, не открою ли я для вас отверстий небесных, и не залью ли на вас благословение до избытка?» Apportez donc vos dîmes dans leur totalité au trésor du temple pour qu'il y ait des vivres dans ma demeure. De cette façon-là,
Mettez-moi à l'épreuve, déclare l'Éternel, le Seigneur des armées célestes. Alors vous verrez bien si de mon côté je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux et ne vous comble pas avec surabondance de ma bénédiction. Это, знаете, это не я придумала, это не люди сказали, здесь четко написано, говорит Господь Саваоф. Il est écrit, c'est Dieu qui déclare ici. Хочу ли я спорить с тем, кто сотворил всю эту землю и меня? Нет. Est-ce que je voulais discuter avec celui qui a créé cette terre? Точно так же, когда я прихожу на кассу, я не спорю, буду ли я платить 15% или не буду. Я уважаю, я подчиняюсь, я слушаюсь. Et c'est comme quand je suis dans un magasin, que j'arrive à la caisse pour payer, je ne discute pas avec les 15%, je respecte cela et je paye. Мы можем с вами говорить, что в Боге есть благодать и милость, безусловно. On peut dire qu'en Dieu, il y a la bonté, il y a la grâce. Но очень часто, к сожалению, мы используем это тогда, когда нам хочется не послушаться и избежать каких-то моментов. Et malheureusement, nous l'utilisons quand nous ne voulons pas être à l'écoute de Dieu et obéissant à Dieu et nous voulons fuir certains moments. Но возрастая в Боге, мы должны понимать определенные вещи, что есть послушание, есть любовь, которую мы проявляем таким образом. Et en grandissant dans Dieu, nous savions qu'il y a l'obéissance, il y a l'amour que nous démontrons en étant obéissants. Если у тебя были с этим сложности или сейчас ты их испытываешь, ты можешь прийти к своему отцу и честно рассказать ему об этом, что «Господь, мне трудно, но я хочу научиться и быть послушным тебе в этом». Et si tu as de la difficulté avec ça, tu peux de façon véridique venir vers Dieu, lui ouvrir ton cœur, lui dire Seigneur, c'est difficile pour moi, aide-moi à apprendre à pratiquer cela. Ты можешь покаяться, Et tu peux te repentir, попросить прощения te demander pardon и начать снова выстраивать эти отношения et с de Богом. commencer encore à mettre votre relation en bon terme avec Dieu. И сегодня у нас с вами есть возможность сеять нашу десятину здесь, в церкви, сеять также на мирных жителей Украины в зеленой корзинке. И у нас есть возможность, те, кто смотрит нас онлайн, или если ты не взял с собой свои деньги, но ты хочешь посеять, ты можешь использовать нашу онлайн-пожертвование через Интерак или PayPal, пожалуйста. У тебя есть такая возможность сделать это дома. Et nous avons la possibilité avec vous aujourd'hui de s'aimer, de payer notre dîme. Ici, si tu es en ligne, tu peux le faire également sur PayPal ou bien sur notre Interact. Vous avez les informations devant vous. И я предлагаю тебе сейчас закрыть свои глаза. Если у тебя есть семя в физическом мире, возьми его. Если ты приготовил онлайн, ты просто можешь помолиться вместе со мной и сказать: «Дорогой Господь». J'aimerais te dire de fermer tes yeux. Si tu as ta sémence physique avec toi, prends entre tes mains. Mais si tu ne l'as pas entre tes mains avec toi, tu l'as sur Interact ou bien électronique. Ferme juste les yeux, prie avec moi. Скажи: «Дорогой Господь, Dis, cher Dieu, прости меня pardonne-moi. там, где я проявлял свою неверность, Là où je n'ai pas été fidèle, там, где я был жаден, là où j'ai été égoïste, там, где я не давал из-за страха, что мне не хватит. là où j'ai pas donné parce que j'avais peur que je n'aurais pas assez. Я признаю это пред Je Тобой. reconnais cela devant toi. Я прошу Тебя прощения. Je te demande pardon. Я прошу Тебя, прости меня, Je te demande de me pardonner. омой меня своей драгоценной кровью. Et lave-moi par ton sang précieux. И я прошу Тебя, Et je te demande, помоги мне aide-moi выстроить эти отношения с Тобой по новой, de rétablir à nouveau cette relation avec toi, научиться сеять Тебе с добрым сердцем, d'apprendre à s'aimer avec un bon cœur, без сожаления, sans regret, но с радостью, mais avec joie, с любовью, avec amour, и быть верным Тебе et d'être fidèle à toi. в моих десятинах Dans mes dîmes, во имя Иисуса au Христа. nom de Jésus-Christ, И мы сейчас благословляем все семена, которые будут посеяны сегодня, или те, которые будут посеяны позже. et nous bénissons tous les semences qui seront sémées aujourd'hui et ceux qui seront sémés plus tard. Отец, мы просим Тебя во имя Иисуса Христа, чтобы Ты открывался для своего народа, Père, nous te demandons au nom de Jésus-Christ pour que tu puisses ouvrir pour ton peuple чтобы эти семена, они падали в добрую почву и приносили добрый плод, et que ces semences puissent tomber sur la bonne terre pour apporter du bon fruit чтобы Твой народ приносил в дом Твой с радостью. et que ton peuple apporte dans ta maison avec joie. Мы просим, чтобы нужды Твоего народа, они восполнялись, Et nous demandons que les besoins de ton peuple soient rencontrés, чтобы новые возможности открывались que de nouvelles possibilités soient ouvertes на работе, au travail, в личной жизни, dans la vie personnelle, в нуждах. dans les besoins. Мы просим, чтобы все это было восполнено в Тебе, Господь. Et nous demandons que tout cela soit
rempli en toi. чтобы в сфере финансов пришло полное доверие Тебе и упование на Тебя. Et sur le côté financier, qu'on puisse plus se faire confiance à toi. И мы как церковь благословляем это семя. Et nous, comme Église, nous bénissons cette sémence. Мы благословляем друг друга. Nous bénissons les uns les autres. Мы благословляем Твое святое имя. Nous bénissons ton Saint-Nom. И мы полагаемся и уповаем только на Тебя. Nous faisons confiance seulement en toi. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Итак, хотел просто напомнить, J'aimerais juste te rappeler, дорогие сестры, bien-aimée, notre sœur, у вас 22 числа, да? le 22 mars, Собрание женское будет. Какое число? Это 22? le samedi prochain, Который будет вот. Будет женское служение, on va пожалуйста. avoir le culte des femmes. Объявление находится в Телеграме, там объявление L'annonce есть. se trouve dans notre canal. Знаете, мы очень хотим что-то менять. Nous voulons beaucoup И changer. когда усилия делаются для того, чтобы служение было, мы не активны. Et quand nous faisons un effort pour qu'il ait un Пожалуйста, прошу каждого из вас. je demande à Дорогие сестры, это будет первая ваша встреча. s'il vous plaît les sœurs, ça sera votre Это состоится в Брасарне. ça sera à Brassard. И если у вас вопрос с тем, как туда добраться, Et si vous avez des questions, comment venir à cet endroit? подходите к Ольге, пожалуйста. Venez voir Вот la поднимите sœur руку, Olga. вот Ольга, она в конце зала. Elle est à la fin. Это не братьям, это сестрам. C'est seulement les sœurs, pas les frères. Подходите к ней. Venez la voir. И если у вас есть машина, тоже подходите к ней. Et si vous И те, avez которые le без машины, тоже подходите к ней. venez la voir. И мы обязательно решим. Venez voir. Такого не будет, что ты хотел сильно и не тебе добраться сюда. Мы тебя, если нужно, самолетом отправим. Если нужно, даже самолетом отправим тебя. Пожалуйста. Дорогие сестры, подходите, это ваше служение, и вам туда надо быть. Аминь. Vous avez besoin d'être là. Amen. Аминь. Пожалуйста, сестры, хотели бы увидеть, чтобы вы в этом активны. Это служение, это начало. Нам нужно, чтобы вы были активны в этом. On Пожалуйста. voit que vous soyez actifs dans cela, s'il vous plaît. И в эту пятницу у нас тут молитва. Et ce vendredi, nous allons avoir le С 7 до 8 de 19h à вечера. 20h. Ждем всех вас. Je vous И следующее воскресенье Et le dimanche prochain, у нас богослужение. nous allons avoir un culte Здесь. ici, С 11 до часа. de 11h à 13h. Но в 10:30 À 10h30, проходит молитва. nous avons В la большом, prière qui в commence большом зале там. dans la petite В salle. большом зале. Ну, в большой, ну, в зале, который там. Dans la salle qui est là-bas. Амен. Amen. Амен. Amen. Самое важное, Ce qui est le plus скажи important, ближнему своему, dis à ton voisin, ты имеешь полноту в Иисусе. tu Скажи as ему. la plénitude en Jésus-Christ. Не стесняйся, скажи, повернись, скажи. Скажи, кто бы это ни был, скажи ему об этом. Tu as la Вы имеете полноту во Христе. plénitude en Jésus-Christ. Наталья, ты имеешь полноту во Христе. Юля, полноту во Христе. Константин, полноту во Христе. Амен. Мы Амен. имеем полноту. А что вы мне Nous ничего не avons la говорите? plénitude en Jésus-Christ. Амен, амен, амен. Тихо. И вы, которые с нами онлайн были, или которые позже будете смотреть, вы имеете полноту во Христе. Амен. Итак, с миром Божьим. Avec la paix du Christ. Иисус на троне. Амен.